Всем привет, ребят! Сегодня видео про ограничители дверей передних. Они обычно скрипят. Я сейчас расскажу, в чем здесь проблема и как это устранить. Обычно это в жару происходит. Значит, дело в том, что здесь есть два ролика. Это левый ограничитель передней двери. Вот один ролик, вот второй ролик. Ролик начинает закисать вот здесь вот и перестает двигаться. Когда он перестает двигаться, некоторые сюда вот берут и смазку добавляют, чтобы скользила эта тяга. Но она не должна скользить, она должна именно ходить по ролику, то есть ролик должен крутиться. И из-за того, что ролик закис, скрип происходит вот когда по этой штуке ходит и износ. Потом она изнашивается. Это происходит из-за того, что на передних дверях нету такого кожуха. Он стоит только на задних дверях. Поэтому сзади ограничители не изнашиваются. А теперь внимание. Вот два ограничителя задних дверей. А это передние. У них все одинаковое, кроме тяги. Понимаете теперь, в чем прикол? Вы берете, покупаете в идеале задний ограничитель. Можете его разобрать, смазать. А можете просто поменять тягу. То есть вытаскиваете эту тягу. Все здесь разбирается. Это вынимается, это вытягивается, это скоба. В общем, как разбирать, я думаю, разберетесь. Если вы, конечно, не сильны в механике, то можете не разбирать. Но тягу вытаскиваете, она вот так туда-сюда вытаскивается. Вот, зажимаете в тисках. И все. Я так сделал, разобрал ограничитель. Сначала я что сделал? Сначала я хотел почистить свой запасной, смазать, все дела. А потом увидел, что они одинаковые. Я взял задний, разобрал и просто поменял тягу. Вот тяга с бэушного и тяга тоже с переднего. А это мой передний, который тоже скрипит. Дошли руки, видите, все ржавое. Вот таким образом ограничитель меняется несложно. У меня, конечно, это немножко по-другому происходит, потому что у меня дверь зашумлена из-за музыки. Здесь стоит подиум, и через динамик сверху откручиваете два таких и один ешка, вот этот, который здесь прикручен вот так. Все, сейчас я поставлю новый ограничитель, и скрип пропадет. Единственное, что еще я хочу сделать, это попробовать поставить передний ограничитель с этим кожухом. Я не знаю, будет он менять, не будет. Они отличаются, левый, правый. Вот он либо так стоит, либо вот так. Я сейчас разберусь по номеру, где левый, где правый. И попробую задний кожух поставить на передний ограничитель. На этом, наверное, видосик заканчиваем. Либо что-то сами придумайте, какой-то чехол, пакет, ну, чтобы сюда вода не лилась. Вода в любом случае льется со стекла и ржавеет. Вот сюда течет и ржавеет. Здесь ржавчина и тут. На этом все.